вверх. Чем я выше заеду, тем я ниже снять себя, ты получаешь намного больше, чем руки тянешь к себе. Да, такая вот эта история. Тоже пока на словах, я не хочу кидать переднюю руку и отнеся весло вперед, я отношу это все вверх, на падение будет или отклонение, или введение изменений в одной из правил. Как и говорят серферы, ехать нужно выше. Хорошо. Знаю, что наше тело делится на две части. У меня есть верх, у меня есть низ. Ну а я двигаюсь в эту сторону и двигаюсь в эту сторону. Двигаюсь я как краб боком туда, сюда.